Как только вы запустите Blender, вы увидите примерно следующую картину. У вас посередине будет присутствовать так называемое окно Splash Screen. Здесь будет какая-то картинка в зависимости от текущей версии Blender. Также здесь указана сама версия Blender. А здесь внизу при первом запуске у вас будут дополнительные опции, которые позволят выбирать объекты с помощью левой либо правой клавиши мышки, выбрать тему. Все они пускай остаются по умолчанию, их изменять не стоит. И кликнув где-либо по пустому месту, либо по данной картинке, вы это окно закроете, и в любой момент вы можете вызвать его здесь слева вверху, возле меню «Файл». Иконка Blender — это также пункт меню, и выбрать параметр Splash Screen, и таким образом вы вернете это окно. И при всех последующих запусках Blender у вас здесь слева будет предложена возможность создать какой-то новый файл, либо открыть готовый проект. И здесь справа у вас есть несколько вариантов, среди которых вы можете выбрать проекты, с которыми недавно работали. Я думаю, с этим окном мы разобрались и можем переходить непосредственно к Blender. Итак, мы здесь сейчас видим огромное количество различных окон, и все это многообразие можно поделить по сути на три основные такие категории. Самая верхняя, вверху, это так называемый топ-бар, в нем находится наше меню, файл, edit, render. Здесь также находятся рабочее пространство, и справа у нас сцены и слои. Точно такая же полосочка находится у нас здесь внизу, она уже называется статус-бар, и в ней находятся различные подсказки по текущему выбранному инструменту. В моем случае сейчас инструмент выделения Select Box по умолчанию выбран. Здесь посередине у вас будут появляться всевозможные сообщения, как о завершенных каких-то действиях, так и об ошибках. Все сообщения будут отображаться здесь. И с правой части этого статус-бара находится дополнительная информация о сцене. Здесь у нас есть количество вершин, ребер, количество памяти, которое занимается, и в самом правом углу указана текущая версия Blender. А непосредственно между данными окнами в центральной части находятся те окна, с помощью которых и производится вся работа в Blender, и именно с ними вы будете работать 99% своего времени. И прежде чем приступить непосредственно к окнам, давайте разберем пункты меню, которые здесь у нас находятся в верхней части окна Blender. И давайте начнем с меню «Файл». Пункт New позволяет вам создать новый проект. Здесь у нас есть сразу же 5 предустановленных вариантов для работы с 2D-анимацией, со скульптингом, для создания эффектов, либо же видеоредактирования. Чаще всего вы будете работать с пунктом General, но для разнообразия можете попробовать повыбирать различные пункты меню и посмотреть, какой в итоге вы получите результат. С помощью пункта Open и Open Reset вы просто открываете либо недавние проекты, либо любой другой. И пункт Recovery вам пригодится в том случае, если у вас Blender завершит работу в аварийном режиме, например, вылетел, либо же у вас отключили свет. В таком случае вы сможете восстановиться с помощью двух данных опций. Дальше идут стандартные опции сохранения, здесь, я думаю, все понятно. И через пункт Append вы сможете добавлять какие-либо элементы, либо же целые файлы из других Blend-файлов в ваш проект. У нас есть стандартная возможность копировать какие-то объекты из одной программы в другую, например, нажать Ctrl-C и впоследствии Ctrl-V, и таким образом вы можете вставить какой-то объект, например, кубик, из одной сцены в другую. Но чаще всего так работать не приходится, и вот с помощью пункта Append вы сможете перенести абсолютно все, что вы видите в конкретной сцене, в любой другой блендеровский файлик. Дальше у нас идут два пункта импорта и экспорта. Это уже касается тех ситуаций, когда вам необходимо что-то вставить, созданное не в Blender, а в любом другом программном обеспечении. Как вы знаете, помимо Blender есть масса других программ, таких как 3D Max, Maya, Cinema 4D, ZBrush и так далее. И вот здесь присутствует как для импорта, так и для экспорта различные варианты, и вы их можете всегда здесь выбрать. Здесь присутствуют не все варианты, которые доступны Blender. Вы можете значительно расширить эти списки импорта и экспорта через настройки. Если мы перейдем в меню Edit и Preferences, то здесь в разделе с аддонами есть целые категории, они так и называются импорт-экспорт. И здесь мы видим огромное количество дополнений, как видите, все серенькие это не активированные. И если вы их будете включать, то ваши списки здесь будут значительно расширяться, и скорее всего вы сможете вставить практически любой файл из любой программы в ваш Blender. Ну и последний пункт меню, файл, который мы рассмотрим, это Defaults, в котором содержатся два параметра Save Startup File и Load Factory Settings. Как следует из их названия, Save Startup File позволяет вам сохранить все текущие настройки и расположение окон в вашей программе. Вы можете сделать здесь все, что угодно, добавить какие-то объекты, либо же наоборот их удалить, если вы с ними не работаете, изменить расположение ваших окон, полностью настроить Blender под себя, после чего вы нажимаете Save Startup File,
и при каждом последующем запуске программы он у вас будет открываться в том состоянии, в котором вы его видите сейчас. И противоположная опция Save Startup File Load Factory Settings. Если вы что-то изменили и хотите вернуть заводские настройки, либо же нечаянно произвели какие-то изменения и не знаете, как их откатить назад, в таком случае имеет смысл нажать Load Factory Settings, Blender сразу же сбросится к настройкам по умолчанию, и после этого также стоит нажать заново опцию Save Startup File, и таким образом ваш Blender будет заново открываться с настройками по умолчанию ровно до тех пор, пока вы эти настройки не измените. Вот, собственно, и все, что касалось данного пункта меню. Здесь, как вы видите, нет ничего необычного, достаточно стандартные пункты, но я думаю, знать о них стоит. И таким образом вы сможете как открыть любой проект, так и работать с любым уже существующим проектом с помощью данных меню, сохранять их и импортировать. Переходим в меню Edit. Здесь у нас также есть несколько параметров, но, пожалуй, самый интересный, который стоит сейчас рассмотреть, это параметр Preferences. Он позволяет нам открыть окно настроек Blender, и здесь, как вы видите, пройдясь по всем вкладкам, вы можете изменить все те настройки Blender, которые, в принципе, для него доступны. Это окно с настройками мы можем открывать не только через меню Edit, здесь в меню Preferences, и оно у нас появляется в новом окне, а также мы можем здесь выбрать любое окно у нас в Blender, и слева вверху у нас есть иконка, которая позволяет изменять тип текущего окна. И мы можем выбрать тот же пункт Preferences, и как вы видите, открываются все те же настройки, только они уже вплетены непосредственно в интерфейс самого Blender. Ну, о том, как изменять тип окон, мы сейчас еще поговорим немножко позже, но я думаю, вы должны об этом знать. В меню Render у нас находятся практически все опции, которые касаются рендера. Это тот пункт меню, который, как правило, вам будет нужен в самом конце работы. В меню Window находятся опции по работе с окнами. Если у вас 2 или более мониторов, вы можете открыть несколько независимых окон Blender и работать с ними. Также здесь есть пункты по навигации для рабочих пространств. Опция, позволяющая скрыть, либо же отобразить статус-бар, это вот эта нижняя наша полоска, как видите, здесь она появляется, либо исчезает. Ну и в меню Help, здесь все возможные ссылки на различные веб-ресурсы, и самая первая из них это ссылка на официальную документацию Blender. Документация написана, конечно же, на английском языке, перевод на русский либо отсутствует полностью, либо частично, но если вы немного с ним знакомы, то я думаю, иногда она вам поможет найти какую-то недостающую опцию. Вот, собственно, и все, что касалось данных пунктов меню. Как видите, мы быстро по ним пробежались. Здесь нет ничего необычного, они достаточно стандартные, но тем не менее, я думаю, стоит знать, как с ними работать.